Привет! Я по подругиному видео одному скачала старую версию Гача Лайф. Теперь у меня есть делать ангела и демона. Но это не все. Вы задумаетесь, почему не все. 24 часа, говорю, да. Ну, мне надо сначала будет персонажей, то, что я за видео это сделала. Давай не заморочь. Видео было проходить, потому что я в этот день еду, и что такое. И я не смогу снимать ролики во время переезда. Ну, у мамы просто нет интернета, чтобы выкладывать их в YouTube. То что я тут не виновата. Ваша миссия. Я уже начала волосы везде. Думала, надо. Вот, я сделала. И тут есть. Кстати, можете этих персонажей брать на заметку и их делать. Я не обижусь. Я не обижусь. И давайте делать вот такая вот. Я потому что так что бы мне сделать? Вот. И делаем ей более дьявольскую улыбку. Нет, не надо. Вот. Кстати, подписывайтесь на канал Сердечко Звук. Там вы увидите, как раз скачать. Взять один на нее. Вот. Вот это. И... О! Это все.
Опять еще вот такие. Хочу ты. Я больше не хочу. Аля, тебе нет? Его туда, что должен есть. Иди до чего. Ой. Вот такая вот у нас получилась. Ангела, я хочу другие уши видеть. И белый, и вот до этого момента. Вот это, ну, короче, сами увидите. Оп, оп. Я знаю, как очень красиво. О! Для ангелов больше серые волосы подходят, чем от цвета. Сделать зеленые. Вот это. Ладно. Вот, знаю. Очечки. Вау, красиво. А главное модно. Да нет. Ладно, я не это хотела. О, хочу такую на нее. Другая. Вот это. Можно лошадь.
полетел. Варя, ты? Да. Говорю же, ты Дима. Что? Я Это слышу. Дима. Я слышу. Ну что, я через часик где-то за тобой заеду. Все. Слышишь? Слышу. Ну все, давай, собирайся. Пока. И больше мне не звони. Я тебя... А вообще нет. Почему мне слезы пошли? Из-за того, что я зевнула. Ребята, у кого тоже идут слезы после того, как вы платите? Видите? Пишите. Комментарий. И вот такая. И вот эти два перса у нас получились. Вот. Спасибо было. Варвара. И беру себе кот, как говорят. Ну, видите, следующий звук. Мир. Сказала на языке. Могу? Нет, не могу. Пончик. До свидания. Как отключить? Отключить.